Как сделать костер в любую погоду? Первое. Надо найти березу, у которой кора отделяется руками. Срываем себе пару кусков. Дереву мы этим не вредим. Не помешает и смола. У меня еловая. Если почва мокрая, то делаем подстилку из веток, на которые мы все положим. Если кора с кусочками древесины, то ножом их надо счистить, как я показываю. Потом сложили все. Кора снизу, смола, ветки и т.д. и т.п. Главное не складывать все сильно плотно. Подожгли, жух, и костер готов.